Здравствуйте, с вами влог «Ничего святого» с Сергеем Поярковым. Я тот художник, который может обидеть каждого. Сегодня лучшая стриптизерша страны – это Саша Дубинский. Он такое исполняет на пилоне своего влога. Вот это практически он. Ну вот один в один. Это его изображение я ношу на футболке, когда он снимает свои слугонародные трусики и начинает исполнять, то просто это завораживает. Когда он начинает бороться за правду матку, возникает ощущение, что он выполз к нам не из смрадной пещеры 1+1, а его лично грудью вскормила мать Тереза, и святая правда льется из его уст, когда он обличает эту мерзкую власть этих негодяев и борется за правду, тут же вспоминаешь, что наверняка Дубинский вел нас на борьбу с Януковичем. Он стоял на баррикаде, его волосы трепал ветер Майдана, пули свистели, а он за правду, но потом как-то вспоминаешь, что ни хрена подобного, а все совсем наоборот, что он обливал Майдан дерьмом, исполнял любую гнусную заказуху, и за ним колосится такой дерьмовый запах, берет просто оторопь, особенно когда он начинает вот это рассказывать, что, по его мнению, так губки бантиком, вот эта его вздорная мохнатка начинает подрагивать в кадре, и говорит, что надо всех чиновников убирать, всех этих СБУшников, мерзавцев, потому что они не служили, не были на фронте, их всех убрать к чертовой матери, а вот только фронтовиков, и тут же возникает вопрос к Саше. Сашуля, киса, ты в каком полку служил? Не, мы понимаем, что ты на Коломойских фронтах раненый, что нет живого места. Но когда ты начинаешь, что ты и твоя команда или команда будет бороться за правду, и, можно сказать, вынимать нас из этой пучины, куда нас ввергла твоя зеленая команда, у меня возникает вопрос, а твоя команда – это кто? Это те 18 машин, которых ты себе надыбал тяжелым трудом изнурительным? Или те 24 квартиры, которые до сих пор непонятно откуда взялись? Я понимаю, что у тебя и мама любит скорость, и Зеля любит скорость, и Беня любит скорость, и ты, Дуня, тоже любишь скорость, с которой вы все переобуваетесь. Потому что мы прекрасно помним, как что твои друзья – это Гужва и Портнов, с которыми ты фотографировался. И как ты кричал, что слава Украины – это нацистский лозунг. Мы это тоже все помним. Поэтому не надо нам рассказывать, как правильно выходить на Майдан и бороться с мерзкой властью. Потому что ты и есть эта мерзкая власть, а все твои вот эти вот проституирующие эскапады, про то, что надо... Вот есть в них одно рациональное зерно. Это значит, что ни тебе, ни Притуле во власти делать нечего. Потому что действительно вам нехрен делать во власти. Ни тебе, ни твоей команде. Потому что вы в армии даже не были. Потому что и я в армии служил. Там и Белецкий служил, да, и Ярош. То есть какое ты имеешь отношение к тем, кто служил? Хотя нет, подождите, служил Коломойскому верой и правдой. Знаете, так и стер язык Тухис своего шефа, что до сих пор мозоли залечивает. Но служба Коломойскому, она не имеет ничего общего со службой Украине. И когда ты, который никогда и в армии не служил, и полезного не сделал ровным счетом ничего, кроме тупой шняги, на которой ты нахомячил себе непонятно откуда взявшиеся активы, ты приходишь, начинаешь учить людей. Да, Дубинский, друзья мои, ведь это знаковое явление. Это памятник тому, что у нас в стране отсутствует репутация. И вот пока вот эти Дубинские выползают из дерьма небытия и провозглашают себя мессиями, мы никогда не будем нормальным государством. Потому что в любой нормальной, развитой стране, не в каком-то Бандустане, человек, накосячивший так, как Дубинский, он никогда не сможет подняться. И когда Дубинский начинает изображать из себя правдоруба, мы же понимаем, в чем
В чем суть? Потому что к Дубинскому Тухису американский петух санкций подкрался незаметно, и очень заметно этот Тухис пробил. И поэтому Дубинский прямым текстом в своих влогах говорит, ну, примерно как в фильме «Место встречи изменить нельзя». Была такая передачка от Фокса всей банде, что он один за всех хомут волочь не желает, и если пацаны не придут его выручить, то сдаст всех с дорогой душой. Дубинский транслирует, что он будет стучать и вламывать всех своих подельников, и в этом, в общем-то, есть рациональное зерно. Дуня, ты правильно все делаешь. Да, ты должен сдать своих подельников, да, вот ты должен стать той крысой, которая сдаст всех подельников. И тебе за это Госдеп выделит прощение. Если ты очень попросишь и будешь валяться в ногах и сумеешь оказаться полезным Госдепу. Но это ваши внутрикрысиные дела. Какое это имеет отношение к патриотизму, к Украине? Потому что это очень удобно, Дуня. Это страшно удобно. Сидеть одному вот перед камерой и записывать влог. Когда нет вопросов, нет оппонентов, нет студии. Ты сам записал, сам самоудовлетворился, да, в эфире, тихо, сам с собою, правою, левую рукою, всей командой самоудовлетворился. И все. Но в один прекрасный день к нам вернется свобода слова. После победы вернется студия, вернется дискуссия. Я прекрасно знаю, что Дубинский любит ходить по городу с охранниками. Это 4 человека обычно. Каре так идет, так возле Хаята, так красивый такой, а смелый какой. Так вот в студии не будет ни одного охранника. И в студии будут те, кто будут задавать вопросы. А вопросов накопилось. Вопросов накопилась масса. И вопрос не в том, что ни ты, ни Притула... Ты правильно, кстати, заметил, вы в армии не служили и не имеете никакого отношения к той победе, которая наступит обязательно. Но те, кто будут задавать вопросы в студии, причем по праву, они вернутся и зададут вопросы всем, кто заслужил быть опрошенным. И каждому придется ответить. И вот эта легкая разминка, которая у Бутусова произошла с Шуфричем, это ничто по сравнению с тем, что ждет тех, кто посмел провозгласить себя вот вершителем судеб и учить, что делать людям, которые на своих плечах вынесли и оба Майдана, и всю эту уже скоро 10-летнюю войну. Поэтому ты, наверное, рамсы попутал. И те, у кого есть право, обязательно даже не попросят. Они заставят ответить. И я сейчас не про Дубинского. Дубинский – это шлак, это мелочи игры. Они заставят ответить всю вот эту кодлу, которая думает, что она отпетляет. В этот раз кодла не отпетляет, друзья. Ну, а стриптиз Дубинского – это прекрасно. Продолжаем наслаждаться. Не он один будет плясать на углях истории. А вас я попрошу не забывать подписываться на мой канал, ставить лайки, писать комментарии, распространять это в соцсетях. Ну, если вы поддерживаете и разделяете мои мысли. А победа, друзья, победа неизбежно будет за нами, потому что за каждым из нас не заржавеет.